Друзья, всем привет! Сегодня вас ждет ресурсный тест вот таких очень популярных и дешевых OLED-дисплеев. Но прежде чем начнем, хочу поблагодарить за поддержку в создании этого ролика магазин SID Studio, который продает большое количество электронных модулей, а также имеет собственные разработки, в том числе популярные мини-компьютеры. В общем, много всего интересного, ссылку на них я оставлю в описании к этому ролику. Ну а мы с вами переходим к ресурсному тесту дисплеев. Друзья, всем привет! Сегодня речь пойдет про китайские OLED-дисплеи вот такого вот плана на контроллере SSD 1306. Разрешение у них 128 на 64, белого цвета, очень контрастные и недорогие. Но есть у них также и минусы, по крайней мере считается, что на них нельзя выводить статическое изображение, то есть постоянно выводить одну и ту же картинку. Выгорают у них пиксели, выходят из строя дисплеи, но сегодня мы эту версию как раз и будем проверять. Ну и для того, чтобы собрать хоть какую-то статистику по неисправностям этих дисплеев, я собрал вот такой вот небольшой стендик. Здесь у меня 11 дисплеев, 10 из которых из последней партии. Куплены они уже по гораздо более низким ценам, чем 2 года назад я покупал эти дисплеи. Вот этот вот дисплей с зеленой платой, он из старой партии. Дисплеи в варианте с SPI интерфейсом установлены на 3 брэдборда и соединение сделано при помощи провода от витой пары. Вот таким вот образом это все сейчас выглядит. В принципе, можно было чип-селекта не тянуть и выводить на все дисплеи одно и то же изображение. Но я хотел, чтобы на каждом дисплее был его номер выведен. И я думаю, что он прогорит на матрице, но посмотрим вообще по ходу. Микроконтроллерная плата здесь применена на базе STM32. И вот такая вот питающая плата, она на самом деле обычная типовая плата для таких брэдбордов, только она немного доработана. Здесь линейный стабилизатор заменен на импульсный вот такой. Я делал это для другого проекта, но так как есть у меня уже такой питающий модуль, решил не снимать этот импульсник, пусть он здесь так и стоит. Также здесь вместо диода впаян предохранитель самоустанавливающийся. Вот так работает стенд. Естественно, вживую нет никакого мерцания на дисплеях, но в видео оно, к сожалению, будет присутствовать. Как видите, я не стал выводить на все дисплеи полностью статическую картинку. В верхней части выведена статика, а в нижней части я организовал 16 прямоугольных секций, которые вот таким вот образом постепенно заполняются с шагом в 1 секунду. Сделано это для того, чтобы в нижней части получить 16 секций с разным износом. Я не уверен, что в этом испытании это понадобится, но на всякий случай пусть будет. Еще хочу отметить, что несмотря на то, что все дисплеи белого цвета, некоторые из них имеют разные цветные оттенки. Например, 2, 6 и 9 имеют желтоватый оттенок. Возможно, это в камеру не видно, но в жизни это хорошо заметно. Также 7 дисплей, который из старой партии, имеет красноватый оттенок. Объяснить это я могу разве что плохой стабильностью качества производства этих дисплеев. В принципе, стенд готов, осталось только отклеить защитные пленки от дисплеев. Возможно, этот ресурсный тест займет несколько месяцев, но вы все увидите в этом ролике. Сейчас я ставлю этот стенд на круглосуточную работу и посмотрим, какие изменения будут происходить. Итак, друзья, дисплеи проработали ровно 10 дней непрерывно. Как видите, все по-прежнему работают, но проявился один дефект, который сейчас попробую показать. Дефект заключается в том, что если включить все пиксели дисплея, вот как на этом дисплее у меня сейчас, то по крайней мере глазом отчетливо видно, что яркость пикселей уже не такая равномерная, какой она была изначально. Причем потемнели больше всего те пиксели, которые как раз и были включены постоянно. То есть я сейчас вот в таком состоянии могу прочитать, что была выведена шестерка, надпись электроника в объективе совершенно спокойно могу прочитать. И в нижней части я вижу те прямоугольные секции, которые у меня выводились, причем среди этих секций потемнели больше всего секции в начале, которые чаще всего были включены, а меньше всего потемнели секции в конце. То есть такой градиент у меня получился. Если же не включать все пиксели одновременно, то этот дефект вряд ли можно вообще заметить. На выключенных дисплеях никаких дефектов не видно. Будем дальше наблюдать, посмотрим, что будет происходить. Итак, 20 дней непрерывной работы и, как видите, все дисплеи по-прежнему работают. На полностью включенном дисплее дефект с выгорающими пикселями, на мой взгляд, стал более заметен. На выключенном дисплее никаких дефектов я не вижу. Ну что ж, будем наблюдать дальше.
Друзья, стенд проработал непрерывно ровно 28 дней, это 4 недели, после чего мне пришлось его отключить на 2 недели ввиду обстоятельств, к сожалению. Хотя, может быть, это даже к лучшему, потому что тот дефект, который проявился за первые 28 дней, возможно, он самоустраняется, если дисплеи полежат некоторое время в выключенном состоянии. И сейчас у нас появляется возможность это проверить. Итак, дефект никуда не делся, в той же самой степени он сейчас проявляется на дисплеях, что говорит нам о том, что процесс выгорания пикселей он необратимый, и дальше, видимо, будет только хуже. Сами дисплеи формально все исправны, продолжают работать, поэтому будем наблюдать дальше за тем, что будет происходить со стендом. 40-й день ресурсного теста, все дисплеи по-прежнему работают, каких-либо изменений я пока не вижу. На полностью закрашенном дисплее дефект проявляется примерно так же, может быть чуть сильнее. На выключенном дисплее я никаких дефектов не вижу. Продолжаем тестирование дальше. 50-й день ресурсного теста, все дисплеи по-прежнему работают и никаких видимых изменений я не вижу. Пиксели на дисплеях, как видите, продолжают выгорать, на полностью выключенном дисплее никаких дефектов не видно. 60-й день ресурсного теста, и я по-прежнему не вижу никаких изменений, все дисплеи продолжают работать. В общем, вот так выглядят дисплеи на 60-й день ресурсного теста. На мой взгляд, не сильно что-то менялось за последние, наверное, 3-4 недели. Может быть, чуть-чуть темнее стали пиксели, которые постоянно горели. Это хорошо видно на полностью закрашенном дисплее. На выключенном дисплее никаких дефектов не видно. 70-й день ресурсного теста, в принципе, все примерно так же, как и в прошлый раз, все дисплеи по-прежнему работают. На полностью закрашенном дисплее все примерно так же, как и в прошлый раз, может быть чуть-чуть потемнее. На полностью выключенном дисплее никаких дефектов не видно. Итак, друзья, 150 дней непрерывной работы, все дисплеи по-прежнему еще работают, но выгорание все более и более заметно. Как видите, пиксели уже прилично выгорели, на выключенном дисплее никаких дефектов не видно. Друзья, я принял решение сегодня завершить ресурсный тест, потому что дисплеи за больше чем год так и не вышли из строя ни один, и сколько еще ждать совершенно непонятно. Они продержались уже гораздо больше, чем я ожидал. Я думал, что дисплеи начнут выходить из строя месяца через 3-4 после начала теста, но они все до сих пор работают. Тем не менее, есть определенные дефекты, есть выгорание, безусловно, и то состояние дисплеев, которое мы имеем на сегодняшний день, вы сейчас увидите в следующем видеофрагменте. Вот такую картину мы с вами можем наблюдать после 378 дней работы стенда. Как видите, ни один из 11 дисплеев не вышел из строя. Все по-прежнему работают. На первый взгляд вообще работают они без дефектов. На самом деле есть дефекты, есть выгорание пикселей. Чуть позже покажу более наглядно. Вот так выглядит ситуация с выгоранием пикселей. Сейчас дисплей весь залит белым цветом, но мы с вами можем наглядно видеть, насколько деградировала яркость тех пикселей, которые работали непрерывно. Ну и в нижней части дисплея мы с вами можем видеть по шкале, как зависит степень выгорания пикселя от времени его работы. Я бы по этой шкале еще отметил то, что скорость выгорания была нелинейной, и, судя по всему, в конце теста она была выше, чем в начале теста. Вот так выгорание пикселей выглядит под микроскопом. Серые пиксели — это те, которые работали все время, белые — это те, которые не работали вовсе. Ну и в заключение, в качестве бонуса, поскольку все дисплеи стенда идут на выброс, я снял один из них, это 4-й дисплей по нумерации стенда, и снял с него верхние пленочки. Здесь была толстая темная пленка и тоненькая прозрачная. Также снял вот эту вот
черную пленочку, которая была здесь наклеена на контроллер дисплея. Можем теперь, кстати, видеть, как идут дорожки от контроллера дисплея к строкам и столбцам матрицы. После снятия темной пленки дисплей еще работал, но правда контрастность сильно снизилась. После снятия всех этих пленок я еще дисплей не проверял. Сейчас попробуем включить, посмотрим, работает ли он, и рассмотрим матрицу светодиодов под микроскопом. Как видите, дисплей все еще работает. Вот таким образом выглядят пиксели дисплея после снятия верхних пленок. Ну а вот так выглядят выгоревшие и не выгоревшие пиксели после снятия пленок с дисплея. В общем, вот такой ресурсный тест у меня получился. Пишите в комментариях, что я делал не так. Возможно, стоило чем-то этот тест еще дополнить. В любом случае, это первое такое тестирование у меня на канале, и в будущем я постараюсь учесть все замечания. Пишите также, что еще из компонентов можно было бы подобным образом протестировать. Ну а на сегодня у меня все. Я благодарю вас за просмотр ролика до конца. Как всегда, всем желаю удачи и успехов. Всем пока.